А этот микрофон работает? Работает. Нове, váš potlesk už naznačil, že se radujete společně s námi, že je tu na půdě Filozofické fakulty Univerzity Karlovy důležitá osoba, osobnost, a to profesor Andrej Zubov. Mám tu čest vás zde přivítat, moje jméno je Petr Hlaváček, vedu jakožto koordinátor Collegium Europaeum při právě Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a při Filozofickém ústavu Akademie věd. No a dovolili jsme si mimo jiné vedle kolegů z Ukrajiny, z Běloruska, z Polska pozvat právě také profesora Andreje Zubova, ovšem nepřijel k nám z Moskvy, ale z Brna. Andrej Borisovič totiž aktuálně působí na Masarykově univerzitě v Brně. Většina z vás asi ví, že Andrej Zubov je nejenom historik, ale také religionista a politolog. Je absolventem a také někdejším profesorem MGIMO, čili Státního institutu mezinárodních vztahů v Moskvě, a býval také vedoucím katedry dějin náboženství na Ruské pravoslavné univerzitě. Mimochodem je zde aktuálně v Praze i se svojí manželkou Olgou, která sedí mezi vámi, což je významná ruská egyptologka, a společně jsme navštívili i Český egyptologický ústav. Možná bych poprosil i potlesk pro paní Olgu Zubovou. Andrej Borisovič k nám dřív jezdíval právě z Moskvy, teď v posledních týdnech, posledních měsících, kdy zuří ta krutá válka Ruska proti Ukrajině, v níž tedy ten Putinův ruský režim, ten kremelský gang se bohužel ukazuje jako něco velmi brutálního, tak nejenom, že trpí Ukrajina, trpí také ale Bělorus, která je dneska skoro guberní toho divného režimu, ale trpí i svobodomyslní Rusové a Rusky, no a proto Andrej Zubov přes Finsko, po Baltí, Polsko odešel k nám do České republiky. Sám říká, že to není úplně exil a že se těší, že brzy se vrátí do svobodného Ruska. Uvidíme, kolik je v tom optimismu, přání nebo reality. Zřejmě si přejeme všichni, aby nastal spravedlivý mír a aby i Rusko se dočkalo konečně jednou svobody. Andrej Borisovič bude dnes hovořit rusky, nemáme překladatele, ale pak to třeba v diskusi nějak zvládneme, na téma tragický konec ruského impéria, a myšleno je tímto Rusko, které se kdysi jmenovalo Rasijská impéria, a hovořit bude o té poslední fázi z let 1905-1917, tedy do bolševické revoluce. Андрей Борисович, вам слово. Благодарю вас. Дорогие друзья, во-первых, всех благодарю, кто пришел. Я потрясен, я не ожидал, что на русском языке моя лекция вызовет такой интерес. Вот. Я технически очень прошу, если есть, я не вижу, конечно, отсюда, свободные места в середине, сдвинуться, чтобы, и если кто-то сейчас придет позже, он мог сесть тихенько сбоку. Поэтому, если где-то вы видите свободное место, сядьте на него, чтобы ряды сдвинулись. Я не ожидал, что это надо будет просить, думал, что людей будет совсем немного, но вот, коли так, то это такой джентльменский вариант. Дорогие друзья, моя лекция посвящена, я прошу прощения, мне сказали говорить коротко, так что я часы достал. Один час, да, до 7 часов, до 7 часов 10 минут, а потом будут вопросы. Значит, дорогие друзья, моя лекция названа «Трагический конец Российской империи». Но я и стоят годы 1905-1917. Эти годы, в общем, понятны. Это годы от первой до второй русской революции. Но сама по себе русская революция – это более протяженное понятие. И тот же Ричард Пайпс, которого я очень люблю и с которым мы очень дружили, он, как вы знаете, в своем трехтомнике «История русской революции», он начинал примерно с 900 года и завершал 26-27 годом. В некотором роде, я думаю, что русская революция, и об этом будет сегодняшняя лекция, продолжается и поныне.
как-то не странно. И ее трагический конец, дорогие друзья, или трагический конец Российской империи в эпохе революции, происходит на наших глазах. Вот сам факт того, что так много людей сейчас оказалось в Чехии, и не только в Чехии, а в Европе вообще, и даже не только в Европе, но и в Америке, и в Казахстане, и в Армении, это как раз следствие того, что завершается, по всей видимости, завершается то, что началось с первой русской эмиграции, которая началась в 17-18 году. И я постараюсь обосновать этот тезис. Моя лекция будет посвящена как бы трем вопросам. Первый вопрос – почему рухнула историческая русская империя? Это реальная научная задача. Второй вопрос – что пришло ей на смену? Поверьте, это совсем непросто ответить на этот вопрос. И третий вопрос – завершилось ли то, что пришло ей на смену, или оно продолжается и поныне? Вот, собственно говоря, те три вопроса, на которые я попробую ответить. Первый вопрос, самый, казалось бы, простой, но и он очень сложный. Вы помните, что в начале 18-го года наш замечательный писатель Розанов написал: «Россия слиняла в три дня». Обидные, но справедливые слова. Ну, может быть, не в три дня, может быть, там, за 6 месяцев, за 8 месяцев. Но действительно Россия перестала быть в 17-м году. Как так получилось? Вот здесь, дорогие друзья, мы должны понять одну очень простую вещь. Что ошибки политические, которые кажутся очень выгодными, и даже таким, о, как здорово я придумал, думает какой-нибудь царь-государь. Вот это сделать, никто до меня этого не придумывал, а я вот сделаю, и будет здорово. Вот эти такие вот мысли, они, как, если они связаны с какими-то насилиями над людьми, над человеческой свободой, они, как правило, рано или поздно очень плохо заканчиваются. И вот русская историческая власть совершила несколько не просто ошибок, а несколько невероятных преступлений. И здесь опять же надо говорить один научный метод, одну методическую вещь. Вот очень часто говорят, вот в России там в 19 веке было то-то, то-то и то-то. Но если это то-то, то-то и то-то было не только в России, но в большинстве тогдашних развитых стран мира, или то или иное представление, или та или иная политическая практика, то тогда мы не можем судить Россию. Это было с нашей сегодняшней точки зрения, это преступно. Но тогда была другая точка зрения. Это, кстати, объясняя, я думаю, сделает понятным, почему, например, не стоит сносить там памятники Колумба и так далее. Другое было время, когда Колумб открывал Америку. И мы не должны допускать анахронизма. Мы не должны нашу современную этику навязывать людям 500-летней давности. Но есть вещи, которые 500 лет назад казались невозможными и ужасными. И именно совершение этих действий в тогдашнем контексте имело очень печальные последствия. Вы поняли этот методологический прием? Он очень важен, потому что сейчас вот происходит тотальное смешение во всем мире этих временных конструкций, когда современная этика вменяется людям там 18-19, чуть ли не 2 века после Рождества Христова. Вот так делать историк не должен, и даже любитель истории. Можно говорить, что да, с нашей точки зрения это плохо, но тогда это плохим не считалось. Так вот, две вещи совершены были в России в начале 18 века, которые считались плохими, это легко доказать цитатами, считались плохими уже тогда. Первое – это
крепостное рабство, конечно. Крепостное право, прикрепление крестьян к земле, натуральные выплаты крестьян своим лендлордам вместо заработной платы чиновника – это было общеевропейское правило. И в этом смысле русская монархия эпохи Алексея Михайловича и его детей Софьи и Федора Алексеевича, она принципиально не отличалась от окружающих ее стран. Были страны, где уже к этому времени, то есть к 17 веку, не было крепостного права, но там были другие очень неприятные вещи. Например, во Франции не было крепостного права, но зато у крестьян земли не было. А земля была у аристократов. И это одна из причин революции. В Англии не было крепостного права, к этому времени оно было там в 12 веке. Но не только не было у крестьян земли, но и крестьян уже почти не было к 17 веку. Произошло так называемое огораживание, всем оно известно. Вот. А в других странах, например, в той же Пруссии, в Австрии, в Чехии, кстати говоря, в Польше было крепостное право, и во многих местах очень жестокое крепостное право. Но это крепостное право было право на труд прикрепленного к земле крестьянина. И оно воспринималось как норма. Я не буду говорить об этом подробно, времени мало, но определенные экономические реалии заставляли тогда так поступать. С нашей точки зрения это, конечно, очень плохо, но тогда это считалось нормальным. В чем была особенность крепостного права, которое создал Петр? Петр из крепостного права превратил 92-93% процента населения России в рабов. Он их лишил права на землю. Земля была только государственной. Вообще все было государственным. И он их лишил даже права на личную свободу, права на самим создавать свою семью, право сохранять свою движимую и недвижимую собственность, ну, скажем, свою корову, свою избу, свой огород, на что не покушались ни в Польше, ни в Пруссии, нигде. То есть человек, людей стали продавать в розницу или семьями, но без земли. Продажи были и в Польше, продажи были и в Пруссии, но продавали землю, населенную людьми. Скажем, человек, по-польский магнат, мог в карты проиграть деревню, но он не мог продать крестьян, а землю оставить себе, или крестьян оставить себе, а землю продать. Он этого не мог сделать. Была земля, деревня, населенная крестьянами, и она могла перейти от одного владельца к другому. Но крестьяне, собственно, как платили оброки, так и продолжали платить. Они, в общем-то, ну, один, может быть, господин был более жестокий, другой более добрый, но, по сути говоря, ничего не изменялось. В России же можно было продать крестьян, оставить землю себе. С Петра Первого. Продать жену отдельно от мужа. Продать вместо купеческого сына какого-то крестьянина купить и продать рекруты. Рекруты – это особый разговор. Вот. То есть фактически в России было установлено рабство. Русское крепостное право, serfdom, от slavery неотличимо вообще. И особенно, но это было государственное рабство, потому что с точки зрения формальной, дворяне тоже были рабами царя. Они тоже были, они получали этих крестьян и земли за службу, и когда, или если они прекращали свою службу, эти крестьяне могли быть отняты, хотя они, как правило, если человек не провинился перед царем, не отнимались. Но следующий этап был при Петре III, его царствование, как вы знаете, было очень коротким. Это был 1762 год, 18 февраля, когда был подписан указ о вольности к дворянству. Тогда дворянам было разрешено не служить, быть свободными гражданами, как в той же Польше, как в той же Германии, как в той же Чехии. А крестьяне оставались их собственностью.
и никуда деться не могли. И с ними господин уже мог делать все, что угодно, сам не обязанный никому отчитываться. Более того, крестьяне не могли подавать в суд на своего господина. Эта традиция была не только в России, но недалеко не во всех странах с крепостным правом. Постепенно, потом Екатерина еще более это укрепила, и в России сложилась система рабства. Конечно, русские люди прекрасно понимали, что они крестьяне, что они рабы. Ненавидели это рабство. Восстание Пугачева тому лучший пример. Екатерина, будучи немецкой просвещенной принцессой, когда оказалась на русском троне, ужаснулась тому, что она видела. Но потом она поняла, что если она это будет менять, она на этом троне не усидит. И поэтому не только не стала ничего менять, но еще больше все утвердила. Но она писала в начале своего правления, что здесь продают как скотину людей, что, конечно, никем одобряемо быть не может. И вот чем столкнулась Екатерина. Она столкнулась с удивительным фактом. Она созвала, как вы знаете, уложенную комиссию. То есть, ну, фактически, как такой вот, да, ренессансный парламент, то есть, который не выбирали всенародным голосованием. Опять же, тогда этого нигде не было. А которые выбирали общество. Общество купцов, там такой-то губернии, общество дворян, даже черносошные крестьяне, то есть крестьяне не в крепостной зависимости, тоже могли выдвигать своих представителей. Духовенство выдвигало одного своего представителя. Вот. Но как бы там ни было, была создана эта уложенная комиссия, созвана. И Екатерина рассчитывала, что эти люди, граждане России, выступят против крепостного права, и это позволит ей, как бы прикрывшись волей уложенной комиссии, упразднить крепостное право. Потому что, ну, тот же Ключевский, через, конечно, много лет говорил, что когда Петр III подписал указ о вольности дворянству, на следующий день должен был подписать указ о вольности крестьянству. Но он этого не сделал. Указ о вольности крестьянству был подписан ровно через 99 лет, действительно, на следующий день, 19 февраля 1861 года. Тоже такое удивительное совпадение. Итак, Екатерина хотела заручиться поддержкой уложенной комиссии, но ничего не получилось. Дворяне, как один, требовали не только сохранения крепостного права, но и его укрепления, вплоть до того, чтобы создавать специальные отряды, которые бы не позволяли крестьянам бежать через русскую границу в Польшу. С пушками и рыть рвы. Такое было. Купцы, священнослужители, казаки свободолюбивые и даже черносошные крестьяне все в один голос просили у матушки-царицы разрешить и им прикупать крепостных крестьян. Пока по петровским законам только дворяне могли владеть населенной землей, как это изысканно было выражено. Они просили все тоже, дайте нам право иметь крепостных. Плохо нам без крепостных. Столкнувшись с этим, в общем, из-за войны уложенная комиссия прекратила свою деятельность, но Екатерина была глубоко раздосадована и поняла, что эту вещь отменить в России невозможно без страха, без опасности собственной гибели. Она это и не отменила, а еще более усугубила. И вот я не буду рассказывать все про эту, вещь, но надо сказать, что до Александра I, кроме дворян, вообще никто не имел права иметь населенную землю. Александр I тут же принял закон о вольных хлебопашцах. Но опять же парадокс. Вольные хлебопашцы – это значит, что любой помещик
мог, сообразуясь со своими нравственными идеалами, отпустить своих крестьян на волю с землей и только с землей. Без земли не мог. Он мог отпустить землей за выкуп или без выкупа, это уже его дело. Выкуп там был такой довольно небольшой, и он растягивался на много лет. То есть, чем были это выкупные платежи, помещикам уж так плохо бы от этого не было. За все время Александра, а закон действовал до 61 года, до освобождения крестьян, за все время действия этого закона с 1803 по 1861 год освобождены были не больше 0,4% крестьян. Скажу вам больше. Вы все прекрасно знаете декабристов, этих замечательных людей, которые собрались там на Сенатской площади, Северное общество, собрались на Украине, в Украине, значит, Южное общество, и восстали, и хотели освободить Россию. Ну, вот, и пять из них было повешено, многие были отправлены в тюрьмы и на каторгу. А пока они были свободны, вы думаете, хоть один из них освободил своих христиан? Хоть один из них воспользовался законом о вольной хлебопашце? Ни одного. Ни одного. Ни Рылеев, ни Пестель, ни братья Бестужевы. Никто. Никто. И вообще за всю историю крепостного права России из известных людей, да, освобождение крестьян было пунктом программы и Северного и Южного общества. Но никто не хотел это делать вперед. Хотя это можно было сделать запросто, закон был, и он позволял. Наиболее тонкий декабрист, например, Николай Тургенев, хорошо понимавший в экономике, они были готовы так освободить крестьян, чтобы еще больше их поработить. Ну, скажем, формально они свободны, но они не имеют ни права уезжать из деревни, ни права владеть землей. Значит, они должны работать на земле помещика, ну, за ту арендную плату, которую помещик изволит им дать. Даже комиссия, официальная комиссия сенатская, не позволила Тургеневу так освободить крестьян. Сказала, что это еще худшее закабаление. А Николай Тургенев один из самых знаменитых декабристов. Причем один, почти единственный, который умудрился эмигрировать, успел уехать. И жил в Англии, и поливал там, понятно, заслуженной грязью поливал русский абсолютизм. Вот. Так что, дорогие друзья, мы видим страшную вещь. Я не буду распространяться в деталях, здесь можно говорить намного больше, что крепостное рабство, помните, где рабство тощее влачится по браздам неумолимого владельца, где к тягостный ерем до гроба все несут. Помните Пушкина, да, Ода, сам деревня. Так Пушкин тоже не освободил своих крестьян, между прочим. Писал красиво, но ничего не освободил. Вот. Вы представляете себе, дорогие друзья, что те, кто не были крепостными, все были за крепостное рабство. За. И поэтому, вплоть до крестьян государственных. И поэтому... Не один, тот же Александр I мечтал освободить крестьян, но он боялся, понимал, что не может. Это сделал Александр II. Значит, это ведь, но крепостное рабство, это ведь не просто так. За ним следовал целый ряд моментов очень важных. Важнейший момент – неграмотность. Крестьян надо было держать абсолютно неграмотными, чтобы они меньше бунтовали. Если они будут грамотные, они восстанут. Поэтому грамотность в России 14 века, на Руси 14 века, которая, как мы ее знаем, на 15, как мы знаем по новгородским грамотам, выше в десятки раз грамотности русских людей в 19 веке. Это сейчас уже точно известно. Сейчас уже найдены и в Смоленске, и в Старой Руси грамоты. Во многих местах северной зоны Руси. И мы видим, что народ был грамотный. Писал. Да, с ошибками писал, но писал.
как слышал, так и писал, что называется. Поэтому нам, кстати говоря, очень важно, мы понимаем теперь северорусский язык, он как бы звучит благодаря этим ошибкам. Но, тем не менее, он был грамотный. А тут специальная неграмотность, специальная. И когда при Александре Первом пытались создавать школы деревенские для крестьян, помещики это саботировали всеми силами и говорили, что нам нужны работники, а не грамотеи. Они должны пахать, а не читать. Значит, русское общество было настолько неграмотно, что вот как перед тем, как уже при Николае Первом граф Киселев начал действительно реформы казенных крестьян, не частновладельческих крепостных, грамотными среди крестьян было не более 1,5%. А крестьяне – это 93-95% населения. И эти 1,5% – это в основном старообрядцы, у которых все-таки традиция вот, грамотности, она транслировалась и продолжалась. Это была искусственная неграмотность, понимаете? Специально созданная властью. Есть такая легенда, она ее перерассказывает Морис Палеолог, посол Франции в Петербурге перед революцией. Я не нашел точных ссылок на этот факт, но легенда характерная, что князь Волконский обратился к Екатерине II уже в конце ее царствования с просьбой разрешить открыть школу для крестьян. И она ему сказала: князь, если крестьяне ваши, ваших соседей, будут учиться в школах, то завтра ни вас, ни меня в России больше не будет. Вот такие были слова. Так что неграмотность сопутствовала России. И третий момент – это полная подчиненность церкви государству. Мы думаем, а почему? Ведь не было же в 17 веке подчиненности церкви государству. Церковь была настолько свободной, что могла в лице Никона фактически становиться во главе государства. Или могла, как старообрядцы, восставать против государства и объявлять царя антихристом. В 18 веке это стало невозможно. Церковь стала ведомством православного исповедания. Как вы думаете, почему? А вот потому самому. Потому что христианство, как, собственно, и любая религия, но христианство особенно, оно все стоит на идее свободы. Где Дух Господень, там свобода. К свободе призваны вы, братья, говорит апостол Павел. И какая же тут свобода? Значит, церковь должна быть, ее ликвидировать невозможно, но она должна быть абсолютно непонятной. Поэтому церковно-славянский язык, в то время, когда уже священное писание и служба всюду переводилась на национальные языки. Хотя бы священное писание в католическом мире для кабинетного пользования. Совершенно непонятная и казенная проповедь. Об этом, опять же, можно много говорить. Но церковь должна была быть непонятным набором магических обрядов, а не призывом к единству, свободе воли со Христом. И такой была церковь. И, конечно, и многие люди церкви, образованные, митрополиты, священники, просвещенные миряне, аристократы верующие, они ужасались этому. Говорили о невероятном порабощении церкви. Но порабощенная церковь оставалась в России до конца царской власти. До конца царской власти церковь православная была под контролем синода. Синод контролировался через обер-прокурора царем. А до 5-го года, до 3-го года, простите, до 1903 года произносилась присяга всеми архиереями, что они будут почитать царя своим крайним земным судьей. Не Христа, царя. Ну, царь есть царь, обычный человек с массой своих недостатков.
Вот. Так что подчиненность церкви государству тоже следствие крепостного рабства, этого невероятного искажения реальности. Наконец, социальное и правовое неравенство. До того неравенство было велико, что, как вы знаете, русская аристократия говорила не на русском языке, а в конце сначала на немецком, потом на французском. Еще в эпоху Пушкина, еще в эпоху Николая I цари плохо говорили по-русски, ну, в общем-то, до, наверное, Александра III. Первым царем, кто свободно говорил по-русски, чисто, ну, был Александр III. Неплохо говорил уже Александр II, а до этого были проблемы. Проблемы. Николай Павлович предпочитал изъясняться на французском языке, Александр I тоже. Но не это даже самое главное. Крестьянам не разрешали иметь отчество. Крестьянам не разрешали иметь дворянские фамилии. Крепостным крестьянцам, начиная с Елизаветы Петровны, с дочери Петра I, не приводили к присяге при том, когда новый царь вставал на престол. За них присягал помещик. То есть крестьяне были совершенно иной сутью, чем высшие сословия. И вот это социальное разделение, которое мой друг Юра Пивоваров называет, академик Пивоваров, называет двумя субкультурами, я бы даже назвал двумя культурами. Настолько они были различны. Это не две субкультуры одной культуры. Это два совершенно разных мира. И не случайно Пугачев так ненавидел дворян. Помните? Вешал и казнил их люто. Эта ненависть продолжалась до последнего времени, до, собственно, революции. И если вы возьмете, там, скажем, Бунинскую деревню или неупиваемую чашу Зайцева, по-моему, Бориса Зайцева, Шмелева, то вы увидите всюду вот эту дореволюционное произведение. Вы увидите эту застарелую ненависть крестьян-дворянам. Ну и, конечно, с этим связан абсолютизм. Вот такую систему, в которой одни рабы, другие господа, одни живут, как в Европе, богато и хорошо, а живут они на труде рабов, единокровных им рабов, вот эту систему можно было только удерживать абсолютной властью, никак иначе. Любая форма демократии ее взорвала бы немедленно, даже самый ограниченный. Поэтому абсолютизм был абсолютно неизбежен в стране, которая приняла рабство. А для чего Петр вел рабство, дорогие друзья? Для того, чтобы противопоставить себя политике своей сестры и своего брата, своих единокровных сестры и брата Федора и Софьи, которые стремились плавно европеизировать Россию, отказавшись от военно-территориальных захватов. А Петр хотел наоборот, сделать Россию империей, сделать ее могущественной. Для этого нужны были деньги. А как добыть деньги? Это очень просто. Надо забирать у крестьянок, крестьяне главный производитель ценностей, надо у крестьян забирать все, кроме того, что им нужно для просто простого воспроизводства собственного существования. Для этого их надо поработить. Вот ради империи были порабощены крестьяне. И казалось, так здорово все придумано. И действительно, империя выросла во много раз, да, присоединив и Украину, и Белоруссию, и Балтийский регион, потом Финляндию, Польшу, потом Среднюю Азию, Дальний Восток, все так здорово, Кавказ, Закавказье. Вот растет и растет, и, кажется, удержу не знает. Как сказал когда-то профессор Пайпс на вопрос в МГИМО, когда я организовал его лекции, что тоже там русские вообще никогда не нападали первые. Слушайте, говорит, ну если, говорит, русские никогда не нападали, как же вы стали такими большими? Понимаете? Он задал такой простой старческий вопрос. Как же вы, говорит, стали такими большими?
И, значит, на самом деле идол империи заставил царей пойти на путь абсолютно тогда, в тогдашней системе ценностей, абсолютно аморальный. Абсолютно и аморальный. И в результате создал совершенно больное общество, разделенное на две антагонистических части. Одна из них ненавидела другую, а другая желала того, чтобы дворяне желали, чтобы рабы оставались рабами, неграмотную, без моральных ценностей, потому что церковь была в таком состоянии, что она не могла воспитать людей нравственно ответственными субъектами, только свобода, в том числе и свобода духовная, религиозная, делает человека нравственно ответственным существом, который говорит не то, что можно там в пост есть яйца или нельзя есть яйца, а который говорит о том, что надо делать другому больше, чем самому себе. Надо помогать другому больше, чем ты желаешь блага для себя. Вот эта идея беруф, ответственности западной. Вот этого ничего не было в России, не было. Так что абсолютизм тоже следствие крепостного права. И в результате вот эти две субкультуры, одна неграмотная, бедная, озлобленная и доминирующая, другая культурная, просвещенная, живущая чужим трудом полностью, и при этом очень тонкая, очень маленькая. Когда Набоков говорил, что Владимир Набоков, писатель, когда говорил, что крепостное право может быть оправдано наличием Пушкина, я думаю, это ложь, гадость и стыдно, что этот великий человек так говорил цинично. Потому что масса великих писателей, поэтов от Гомера до Анны Ахматовой и Бориса Пастернака выросли без какого-либо крепостного права. Гений не требует рабства. И ничем он быть оправдан не может. Рабство ничем не оправдано быть не может. И вот эти две субкультуры, казалось бы, начались реформы. После поражения в Крымской войне, вы знаете, начались великие реформы, они действительно великие. Такой революции сверху, которая была по воле Александра II осуществлена в России за 25 лет его царствования, пожалуй, в Европе, ну, из такой ямы глубокой некого было вытаскивать больше. Конечно, реформы были и в других странах, но такой масштаб и глубина реформ – это особенность русская. Было сделано все, и освобождение крестьян, и настоящее самоуправление земское, и судебное, что очень важная реформа, а до этого отсутствие независимого суда. Ну какой же независимый суд при рабстве? При рабстве не может быть независимого суда. Поэтому как такового независимого суда и не было в России. А тут суд присяжных, все прекрасно. И военные реформы, об этом можно много-много-много говорить. Но эти реформы, как любили писать, опоздали. А на самом деле речь идет не об опоздании, речь идет об одном очень важном явлении. Дело в том, что все, что связано с обществом, оно имеет очень большой вот такой лаг, протяженный лаг, протяженную реакцию. Мы сегодня отменим злое постановление, завтра общество не станет добрым. Чтобы покончить с нацизмом, мало было провести формальную денацификацию союзниками за 2 года. 45 лет Германия западная изживала нацизм. И последний спор историков в 1989 году, где одна сторона доказывала, что нацизм это, в общем, не только плохо, а другая говорила, что это только плохо, и победила та, которая говорила, что это только плохо. Это, может быть, последняя точка в таком сознательном оправдании нацизма. То есть мы видим, что все эти социальные явления, они имеют большую протяженность. За великими реформами последовали Столыпинские реформы после Первой русской революции.
И они тоже были великими, они тоже были, но они были вообще короткими, 10 лет, максимум 12. Столыпин говорил, 20 лет без войны, революции в России не будет, но 20 лет, он сам был убит в 11 году, и никаких 20 лет история России без войны не дала. Война после этих слов, они были сказаны в 10 году, началась через 4 года. Итак, Россия вошла в войну страной уже институционально измененной. То есть не было уже ни рабства, ни абсолютизма, был парламент. Был парламент, была свобода прессы. Но институциональные изменения не есть изменение общества. Реактивность зла, как и добра, велика, но зла намного больше. И русское общество, в основном бывших дети и внуки крепостных, вступили в Первую мировую войну с ненавистью к высшим классам. На какой-то момент их опьянила пропаганда борьбы с пангерманизмом, с пантюркизмом, но очень быстро все они протрезвели от тяжести войны, и тут появились те, кто им сказали: друзья, в один момент мы исправим эту вековую несправедливость. Вы получите всю землю. Вы получите всю собственность. Вы получите полную свободу и равенство. А тех, кто у вас ее отобрал, ну, мы с ними разберемся. По-свойски. Они ваши душители. Они, как говорил Маяковский, хотят, чтобы женщины в деревне грудью кормили помещичью собаку. И народ, ненавидевший старую власть, чувствовавший в ней огромную несправедливость, хотя, конечно, уже были образованные люди, которые понимали, что институциональные реформы прошли, и теперь надо только развиваться. Только их углублять, продолжать. Но большинство неграмотное, опять же из-за этого, ведь не забывайте, что в России к моменту Первой мировой войны неграмотными было 62-63% новобранцев. То есть молодых мужчин уже из всех сословий. Там были и дворяне, и дети помещиков, и купцов, ну, заведомо образованные люди. И все равно 63% неграмотных. А это 14-й год. Вот он лак того преступления Петра. На эту неграмотную или почти неграмотную почву легли слова этих большевиков. И поэтому они пошли за ними и убивали своих офицеров, и грабили им усадьбы, в которых уже почти нечего было грабить, потому что почти вся земля уже перешла к крестьянам. Прирост земли был после полного отобрания земли у высших классов, у крестьян в среднем на 6-8% одного хозяйства. То есть очень ненамного. Ничего он не решил, никакие проблемы не решил. И вот большевики сказали: мы все это дадим. Земля крестьянам, хлеб голодным, заводы рабочим, мир народам. Но я думаю, что мало кто в этом зале скажет, что они это дали. Они не дали ничего. Ничего. Первый же декрет о земле, а этот декрет, как вы помните, был 8 ноября 1917 года, был сплошным обманом, потому что до этого крестьяне, а тогда крестьяне, вообще частная собственность в России была намного больше, чем в Европе. В России частными собственниками были почти 90% людей. В основном было, конечно, общинное сельское хозяйство, в основном они владели своей землей как община, но на частных основаниях. И могли по Столыпинскому закону выйти, если захотели бы. Так вот, большевики сказали, что вся земля отдается тем, кто на ней работает. Но при этом это уже не частная собственность. Это государственная собственность.
Земля была национализирована первым же декретом. И крестьянам она давалась в вечное пользование. Но это вечное пользование в лучшем случае закончилось в 29-30 году. То есть через 12-13 лет во время коллективизации. То есть это был полный обман. У крестьян отняли собственность, но в пылу расхватывания остатков дворянской и помещи, и купеческой собственности крестьяне этого не заметили. Не заметили. То же самое можно сказать о всем остальном. Заводы, когда на них рабочие пытались свои какие-то порядки вводить, очень быстро рабочих стали просто арестовывать, расстреливать. Вспомните тот же, то, что называется кронштадтским мятежом 21 года. Мира никакого не наступило, наступила ужасная гражданская война. Если во время Первой мировой войны потери убитыми или умершими от ран в России это 2 миллиона 600 тысяч человек приблизительно, то гражданская война – это умершие так или иначе от военных действий в подвалах чрезвычаек, от голода, от эпидемий, которые сопутствовали голоду. Это 12 миллионов человек. Совершенно другой уровень. Какой там мир? Хлеба, понятно, тоже не было, потому что большевики объявили запрет торговли, и все, что люди производили, отбирали у них силы. Это было названо продразверсткой или экспроприацией. И город голодал, а тем, кто шли на поклон на службу большевикам, им давался кусок хлеба, но за то, что они выполняли любую работу, любое дело, даже самое безнравственное и отвратительное. Таким образом, да, ну и, конечно, красный террор, который просто уничтожил право на жизнь. Любого человека можно было и ограбить, и убить, и всю собственность отобрать у всех. Собственность была отобрана у всех. Больше, чем производящей прибыль частной собственности в России не было после захвата власти большевиками. Также это был сплошной обман. Теперь, дорогие друзья, возникает очень важный вопрос. Очень важный вопрос. Вот Ленин, Троцкий, Бухарин, вся эта компания, они писали книжки, статьи, выступали на разных съездах, говорили о социализме, о коммунизме. Они сами в это верили? Вот чем больше я изучаю русскую историю, тем больше я понимаю, что они сами в это ни на грош не верили. Они не были идиотами. Они прекрасно понимали, что если ты за людей, надо людям помогать, а не их расстреливать и грабить. А если ты грабишь и расстреливаешь, а сам жрешь черную икру, а Ленин, как мы теперь знаем по бумагам Кремля, каждый месяц получал 2,5 килограмма черной икры, кроме всякой другой еды. Это, значит, просто бандюки, которые захватили власть, воспользовавшись ошибками старой России, воспользовавшись тем, что общество было разделено и ненавидело большую часть, меньшую часть, и они захватили власть для себя, не для народа. Народу они за все годы своего правления ничего не дали, кроме того минимума, который был необходим, чтобы иметь хорошую армию и хорошую промышленность, в первую очередь военную промышленность, чтобы производить танки, пушки и всякие прочие штуки. Поэтому, конечно, людей чему-то учили, какое-то образование давали, здравоохранение какое-то было, рабы должны быть. Ну, здоровы, если они все перемрут, тогда кто же будет воевать? Вот, поэтому забота была именно такая, как забота о лошадях, коровах, собаках и кошках. То есть забота как о том, что тебе нужно, а не то, ради чего ты свою душу кладешь. Ни Ленин, ни Троцкий, ни Бухарин, ни Сталин, никто свою душу не клал ни на йоту, ни на кончик ногтя. И поэтому все эти разговоры о социализме, которые до сих пор часто ведут ученые, советологи, что вот они искренне заблуждались, или они хотели хорошего, а вот получилось что-то плохое, вот, что они сами жертвы своих иллюзий, да все это чепуха. Это были рациональные,
холодные, умные люди, вроде там какой-нибудь сицилийской мафии или чикагских гангстеров, которые совершенно сознательно, воспользовавшись слабостью системы, еще ослабленной войной, захватили власть в стране и всячески утверждали свою власть. Единственное, что они делали последовательно, разумно, твердо, безжалостно, это утверждение собственной власти на крови, костях, полной несвободе тех, кто хочет на эту власть покуситься. И а тем, кто готовы были помогать им в строительстве этой их власти, они бросали кусок, чтобы они помогали. Ну, так поступают все бандиты и разбойники. Кто хочет им служить, они их подкармливают. В чем тут разница? Если вы посмотрите в лицо Сталина или даже в лицо Ленина, вы в них не увидите, в их глазах, ни грана идеализма. Это очень холодные и циничные и жестокие люди. Но если не благополучие людей, не свобода и демократия... Да, поэтому же слова о социализме, коммунизме воспринимаете так же, как слова Сталина о демократии, о новой демократической конституции, о выборах. Вот примерно так же. Это стопроцентная ложь. Ложь. Это такой же прикид, такая же дымовая завеса, как разговоры о выборах, без выбора, да, как разговоры о гражданских свободах, что в Советском Союзе свобод больше, чем в любой капиталистической стране. Вот это все из этой же оперы. Не верьте ни на грош. Если бы они хотели построить в России социализм, они вели себя совершенно иначе. Единственное маниакальное их желание – власть. Но с властью связана ведь еще одна вещь, дорогие друзья. Любая бандитская, гангстерская группа, она стремится не только свою власть утвердить там, ну, над тем или иным городком. Вот старшее поколение помнит, мы в нашей юности увлекались этим фильмом, да, как он назывался, «Великолепная семерка». Когда там, помните, бандиты захватили городок, и великолепная семерка ковбоев его освобождала. Ну вот, но любая бандитская группа, она стремится распространить свою власть. И то, что мы будем, давайте нейтрально будем называть большевиками, конечно, не коммунисты, не советские, ну, большевики какое-то такое слово нейтральное, в нем нет идеологии. Значит, всю идеологию – это ложь. Не было идеологии. Может, идеология была там у товарища Плеханова, когда он участвовал в первом съезде СДРП. А тогда он, может, был идеолог. А может, Струве этим увлекался, потом отошел. А люди, захватившие власть, уже никакой идеологии у них не было. И запомним это совершенно четко. Никакой советской власти не было. Советы закончились самые поздние в июне 1918 года, когда другие социалистические партии, эсеров, народных социалистов выгнали из Советов. После этого Советов уже не было. Была просто ширма, которая штамповала решение вот этой банды. А эта банда была внешне организована как бы в партию. Но опять же, такой же парадокс, как с выборами. Выборы предполагают выборы из чего-то. А выборы были из одного кандидата. Партия по определению часть. Значит, есть где-то другая часть. Понимаете, но никакой другой части не было. За любую другую часть тебе рубили голову. Поэтому, соответственно, это не партия. Это вот та самая камора. Та самая преступная группировка огромная. Но и она стремилась распространить свою власть на весь мир. Отсюда совершенно честно большевики на гербе СССР изобразили серп и молот на всем земном шаре. Они именно к этому стремились. Не получилось. Остановили. Как говорится, нашлись мировые полицейские, которые не позволили это сделать. Но, как вы знаете, в момент расцвета вот этой каморры, треть мира, это больше, чем Британская империя. Британская империя, самая большая империя человечества, контролировала четверть земной суши, а эти ребята контролировали треть, включая Мозамбик, Анголу и всякие прочие вещи в брежневское время. Так что две задачи – удержать власть любой ценой и распространить власть на другие страны любой ценой, но не для того, чтобы нести народам свободу, а для того, чтобы больше грабить, больше брать,
и использовать новые захваченные земли, как ту же Чехословакию в 1948 году, для того, чтобы дальше идти, агрессивно идти. Сталин планировал в 1954 году весной начать Третью мировую войну. Мы это знаем совершенно точно, историки это знают точно. Вот, Чехословакия там отводилась тоже важная роль в ней. Ей надо было идти в чешским войскам на Париж впереди советской армии. На убой фактически, но тем не менее. Вот, умер Сталин, не получилась эта война, закончили Корейскую войну. Нельзя было тогда вести войну, но недолго, как говорится, была оттепель. Хрущев, кубинский кризис. Берлинский кризис, Берлинская стена, все Хрущев. Опять же, потом вроде бы чуть-чуть отлегло, 68-й год, Чехословакия, брежневские авантюры в Африке, в Латинской Америке, Куба, естественно, при Хрущеве, и, наконец, Афганистан, на котором все и сломалось благополучно. Когда рухнул коммунистический режим, совершенно естественная реакция, если действительно вот за это бандитская власть, коммунистическая, вот опять же, большевистская, вот эта коммунистическая власть рухнула, русское общество освободилось, российское. Какая естественная реакция? Вот бандитов этих самых Камору изгнали. Что надо сделать? Награбленное вернуть потомкам ограбленных, а бандитов посадить, судить или уж, по крайней мере, отстранить от политической жизни. Ничего этого сделано не было. Напротив, эти же самые бандиты или их там второй эшелон, бандиты сами были уже старенькие, Горбачев, вот я забыл сказать про Горбачева два слова. Горбачев, пожалуй, был первым вот этим отцом мафии, который действительно поверил в социализм. Поэтому его огромная трагедия. Понимаете, они с Раисой Максимовной изучали на философском факультете эти все марксистские вещи, и он поверил в доброго Ленина. Он действительно хотел, я думаю, построить социалистическое государство. В его время, вот наше поколение помнит, выходили статьи в одном социалистическом королевстве про Данию, там скажем. Вот, то есть вот был идеал для него. Он мечтал об этом, не знал, как это сделать, не понимал. Вот, действительно объявил, что общечеловеческие ценности, он вон-то, да, сказал, выше классовых, что на самом деле, говоря на нормальном языке, интересы всех людей выше интересов банды. Вот что он сказал, если называть вещи своими именами. Но, конечно, банда не могла это стерпеть. И Горбачева отстранили, система изменилась, но собственность не вернули, а распределили между своими заново. А большинство осталось ограбленных людей, остались столь же ограбленными, как были их деды в 30-м году, когда отобрали эту якобы их собственность, якобы их землю. И никого, конечно, не наказали. Никакой люстрации не провели. Совершенно спокойно первый секретарь ЦК Ельцин управлял страной и передал власть, опять же, совершенно недемократическим путем, полковник КГБ Путину. А система КГБ вообще не менялась с 1917 года. Это была, как была вертикаль, скреплявшая. То есть это был боевой отряд не партии, а боевой отряд вот этой Каморры бандитской. Он вообще сохранился. И они празднуют каждый год свои годовщины до сего дня. И понятно, что это болезненное сознание бандитского государства, оно ведет к чему? К новому тотальному властвованию над тем, что им дано, в данном случае над Россией, и распространение этого властвования на как можно большее число стран вокруг. Конечно, Путин не думал только об одной Украине. Я прекрасно знаю, когда раньше я входил в эти круги, и я помню, как говорили о том, что надо Европу всю так или иначе подчинить уже не силой оружия, а силой этой консервативной идеи. Неважно, там методы меняются, а цели остаются. Была мечта опять к мировому господству. Эта мечта на самом деле в какой-то момент, это опять же долгий разговор, объяснять как, но она привела к тому, что надо начать с Украины.
Не потому, что Путин как-то особо ненавидит Украину. Или особо был обижен какой-нибудь украинской девушкой в молодости. Да ничего подобного. Совершенно не в этом дело. Ну, Украина рядом, это удобнее. Понимаете, не на Францию же нападать. Вот, Франция в НАТО. Поэтому начать с Украины, и удастся все хорошо. А он был уверен, что удастся. И завтра вся консервативная часть Европы будет его поддерживать. В том числе и Ле Пен во Франции, Мари Ле Пен. Так что это продолжение того же самого большевистского бандитской власти. Она пошатнулась при наивном Горбачеве, который был, с одной стороны, действительно частью этой бандитской организации, поэтому часто велся таким же образом. Но, с другой стороны, у него были вот эти иллюзии. Он верил в то, что Хрущев ни на гран не верил. Понимаете, посмотрите на лицо Хрущева, вы поймете, во что он верил. Вот, вспомните это лицо. И это была борьба. И вот Путин продолжает этот захват мира. Но, слава богу, ему не удалось. Понимаете, вот Украина оказалась, по милости Божией, тем орешком, которым он сломал свои зубы. Это совершенно уже очевидно. Но, дорогие друзья, просто победить Украине, Россию в этой войне бандитской мафии с украинским народом, у которого есть, между прочим, и своя мафия, которая очень близка к путинской. Вот. Это еще полдела. Надо сделать то, что сделано в Чехии, сделано в Эстонии, сделано в Болгарии. Вернуть собственность потомкам ограбленных бандитами людей, провести люстрацию. Конечно, не только старых коммунистов, но и их тоже. Путин все-таки старый коммунист-чекист. Но и путинистов. Нынешних, молодых, которые вот агитировали за войну всех, и начать декоммунизацию системную, депутинизацию, люстрацию, институцию собственности, весь тот комплекс, который позволил той же Чехии, Словакии, Польше, Эстонии стать нормальными европейскими странами. Не потому, что у них такая генетика, но потому, что в этих странах были совершены верные, правильные реформы освобождения от вот этой бандитской власти. Ну, центр ее находился не тут. Освободиться поэтому было легче. В эпоху Горбачева вот получилось. Они освободились, вы освободились. Россия освободиться намного сложнее. Но если Россию оставят в нынешнем вот виде, скажут, изолируем ее, забудем о ней, но не будем проводить там ничего, это их дело, дело русских. Хотят проводят, хотят не проводят. Тогда Россия через 10 лет будет опять агрессором в Европе. Как не сделали системной работы над Германией после Версаля, и через 15 лет, через сколько 15 лет? Да, через 15 лет, даже меньше, через 14 Гитлера избрали немцы на демократических выборах. Понимаете, необходимо обязательно вернуться к нормальности. Не к той, которая была в начале 20 века. Та нормальность была ненормальной, но она была все-таки нормальной. Она была результатом огромных ошибок прошлого, но она в себе несла потенцию нормального развития. Надо убрать эту камору. Это необходимо. Без этого не будет будущего ни у России, ни у окружающих ее стран, ни у, я думаю, всего человечества. Потому что Россия все-таки это не Северная Корея, это гигантская страна. Таким образом, дорогие друзья, трагедия России продолжается. Эта трагедия в том, что, воспользовавшись слабостью и неудачами, и ошибками старой императорской России, бандиты захватили эту страну и удерживают до сих пор. Избавление от бандитов и восстановление нормальной жизни – вот та задача, которая стоит перед нами, где история и политика соединяются вместе. И поэтому, дорогие друзья, нам и вместе надо ее решать. Спасибо.
Большое спасибо, Андрей Борисович, за вашу очень интересную лекцию. Я бы хотел еще сказать, что я очень счастлив, что вы здесь в Чехии, в Праге и, это самое главное, в безопасности. Спасибо, спасибо. Ну, дорогие друзья, вы представляете себе, если бы я бы вот публично такую бы лекцию прочел бы в России, что было бы? А теперь, přátelé, je prostor pro vaše otázky, rusky, případně i anglicky, případně i česky, nějak to snad vyřešíme. Já teda nebudu tlumočit, nejsem profesionální tlumočník, ale to by bylo perfektní. Máme vlastně 3 mikrofony, takže vy budete mít k dispozici jako ženščína pirevodčik a já když tak budu kmitat, tak už byla nějaká první otázka, tak nejprve tady předu, potom tam a když tak se nezlobte, jestli někoho přehlednu, nebo se i hlacitě přihlašte. A možná bych i poprosil třeba se i jenom představit, říct jméno a případně něco dalšího. Андрей Борисович, спасибо вам большое за блестящую лекцию, вдохновляющую, убедительную. Простите, не представился. Алексей Каменских, первое отделение, Пермское отделение общества «Мемориал». В недавнем прошлом Пермский филиал Высшей школы экономики, сейчас Институт славистики, тюркологии, циркобалтийских исследований Университета Майнца. Два вопроса. Один частный, чисто исторический, другой более принципиальный, важный. Да, великие реформы Александра II, безусловно, действительно великие, с этим никто, глупо спорить, но как бы вы объяснили, что именно с Александром II, с его правлением, связана усиленная русификация всех национальных регионов? Запросто. Ну, давайте я сразу отвечу на этот вопрос. Окей. Да, речь идет не о какой-то вот каком-то русском шовинизме Александра II. У Александра III был русский шовинизм, у Александра II его не было вовсе. И он хотел проводить национальные реформы так же, как все остальные великие реформы. И вы знаете на примере Финляндии, что он действительно создал фактически полунезависимое финляндское государство. А что касается проблем, связанных... На Востоке он вел обычную колониальную политику, туда вели англичане и французы, в Средней Азии, а англичане в Индии там. То есть это, опять же, с нашей точки зрения плохо, но с точки зрения того времени понятно, понимаете? Я говорю, что не надо будет заниматься анахронизмом. Что непонятно? Это Украина, Белоруссия, Польша. До 1963 года шла великая реформа в Польше. Маркиз Велепольский, как вы помните, осуществлял, фактически должно было быть возвращение к статусу царства польского при Александре I, до Первого польского восстания. Извините, Андрей Борисович, коллегине приложи. Перевод, нам надо перевод. А, на какой язык? На чешский. А как же вы слушали мою лекцию без перевода? Так. Все пропало. Jo. Takže otázka spočívala v tom, že sice Alexander II. Provedl úžasné, významné, velké reformy, nicméně právě za jeho vlády byla nasazena politika totální rusifikace všech zemí, všech těch jakoby podřízených území. Jo. Proč to tak bylo? Odpověď je zhruba taková, že jednak Alexander II. Provozoval v jeho době absolutně klasickou koloniální politiku. Jo, zase, jak pan Zubov říkal, nemůžeme jako dělat anachronizmy, prostě nemůžeme mít za zlé něco, co tehdy bylo naprosto jako normální a běžné. Problém je samozřejmě Ukrajina, Bělorusko, Polsko. Tato území by měla získat jednak jako určitou nezávislost, nějakým způsobem
se jakoby více vrátit k tomu svému, nicméně bylo násilím jako provedená ta rusifikace i nátlak. Já понял. Друзья мои, я хочу вам сказать, я очень благодарю вас за перевод, но если будем сейчас заниматься переводом, мы не успеем задать и трех вопросов. Поэтому, коли лекция была объявлена на русском языке, то придется все-таки терпеть русский язык, а дальше уж там заниматься чем-то другим. То есть, скажем, Google переводом и так далее. Вот, поэтому огромное вам спасибо, но больше не надо переводить. Вот, и просто экономия времени. И после того, как началось, несмотря на это, реформы в царстве польском, польское восстание второе, и оно было, естественно, подавлено, после этого началось гонение на все польское, и заодно на все украинское, именно украинское, и белорусское, как противоположное русскому. До этого там певческая капелла выступала в царском селе с украинскими песнями, все было хорошо, выпускались книжки, потом все это закончилось. То есть 63-й год – такой рубеж. Царь испугался того, чего боятся все, ну, в общем-то, тираны распада своей империи. Но все страны этого боятся, понимаете? И англичане в Аллахабаде расстреляли демонстрацию в 1919 году мирных людей из-за этой же поэзии. И Алжире французы вели войну в 50-е годы по этой же причине. Вот, поэтому вот именно в этом, из-за этого, то есть из-за того, что не получилось, а в Финляндии, где не было никаких восстаний, все реформы благополучно продолжались, никто им не мешал, никакой реакции не было при Александре II, при Александре III было, но при Александре II все продолжалось и продолжалось. Так что я думаю, что вот в этом причина национального. Ну, он не мог это... Кстати говоря, вы знаете, ну, это большой разговор. У меня есть две лекции по польскому, второму польскому восстанию. Я просто рекомендую их послушать, там все аргументы высказаны. Второй вопрос. Второй вопрос. Спасибо большое. Да, просят коротенько. Но именно второй вопрос принципиальный. Я готов. Мы с вами встречаемся в Праге, а не в Москве и не в Перми. Это правда. Безусловно, необходимо делать ровно то, о чем вы сказали в последних минутах лекции. Вопрос, кто этим будет заниматься? Спасибо. Вы понимаете, это вопрос хороший, но это вопрос не такой, я бы сказал, смешной, как показалось бы на первый взгляд. И он очень важный. Дело в том, что у нас, как правило, у нас, у людей России, а может и у чехов после советской власти, внедрено в мозг, что политическую систему меняют только революции, то есть насилие. То есть люди должны, как вот бежит матрос, бежит солдат, стреляют на ходу, и так возьмут Кремль, свергнут Путина, и наступит новая Россия. Вот так никогда не наступает демократия. Никогда. Всегда насилие порождает насилие. И в 1917 году оно, естественно, породило страшную систему, как вы понимаете. И во время революции во Франции то же самое, 93-й год и все прочее. Поэтому, наша с вами задача, где бы с вами ни находились, в Перми или в Праге, в Москве или в Майнце, наша задача, тем более часто крайне легко, не надо издавать колокол и повозить его тайно на папиросной бумаге, есть интернет, есть сеть, вести просвещение общества, образование общества, объяснять, учить людей. И Путин этого очень боится, он пытается глушить, но есть ВПН там и так далее. В общем, люди слушают, кто хочет. И надо не силой пытаться что-то сделать, то есть пойти там на площадь или самим отдаться в руки полиции, чтобы тебя там забили насмерть, или уж схватив там, не знаю, кочергу или обрез, пойти штурмовать. Нет, это не путь. Это невозможно, к тому же. Понимаете, реальная власть вот, вооруженной силы всегда у диктатора, как была у Гитлера, там, скажем, Муссолини. Поэтому единственный способ нас сейчас... Вот воюют в Украине. Украина действительно защищается, и разгром русских войск в Украине приведет, по всей видимости, к падению путинского режима. Потому что мир не потерпит ядерную державу, агрессивную
у своих границ. Что-то произойдет. Посмотрим, как это будет. Это, для историка это интересно, но, безусловно, будет. А вот то, что он может делать именно вам, именно мне, именно всем вот здесь находящимся, это без устали объяснять, учить, говорить правде и самим стараться быть примером этого. Потому что тот, кто говорит, а не делает, он худшее отрицание того, что он говорит. Вот так бы я ответил. Прошу, мамы, дальше отазку. Андрей Борисович, добрый вечер. Меня зовут Соня Кошкина, я украинский журналист. Я здесь в Праге практически с начала войны. Я у русских была в списках на плен. Я шеф-редактор и собственник большого интернет-издания в Украине, называется LBU, и заочно мы с вами знакомы. У меня три очень коротких вопросов. Только по одному. Естественно. Потому что я человек старый, я все забываю. Естественно. Не забудете. Первый вопрос. Это в конце лекции вы сказали о том, что банда захватила власть. Мы знаем, сколько людей голосовали за Путина в 2018 году. Понятно, что значительная часть сфальсифицирована, но 74 или 76% сфальсифицировать физически невозможно. Мы видим сегодняшние опросы людей, которые поддерживают войну против моей страны. Очевидно, что... Значит, второй вопрос уже. Нет, это предложение первого я не закончила. Там была запятая, это сложно подчиненное предложение. Что фальсифицировать эти данные полностью невозможно. Невозможно. Когда банда захватывала власть, у меня простой вопрос, где был великий русский народ с его великой русской культурой? Это я первое. Отвечаю. Великий русский и великий украинский народ был тогда с большевиками. В 1917 году у нас есть одно замечательное свидетельство. Это выборы в учредительное собрание. Они были в ноябре 17 года. И тогда за социалистические партии эсеров, ну, безусловно, террористы, эсеры – террористы по определению, эсеров, большевиков проголосовало примерно 3/4 всех избирателей и в России, и в Украине. Только в Украине это были украинские эсеры и украинские большевики. Ну, они добавляли «у». Но это были точно такие же бандиты. Вот, может, не говорили по-украински, не знаю. А за партии либеральные, ну, кадетов, да, проголосовало 5,6%. Вот вам состояние общества, вот вам раскол общества, который был тогда в 17 году. И благодаря этому, вот нам дал Бог такое, такое удивительное свидетельство, формальное. И благодаря этому эти бандиты и захватили власть. И не получилось ни власть Скоропадского, ни власть, там, скажем, Деникина. Власть, ничего не получилось. Потому что большинство хотело все изменить для себя. И поэтому этот бандитский режим укрепился. А Путин – его поздний эпифеномен, если говорить научным языком, позднее его явление. Вот и все. Вот и все. И русский народ, одураченный этой пропагандой, в которой, кстати говоря, ну, весь народ был одурачен, понимаете, этой пропагандой, он продолжает хотеть империи, продолжает хотеть этого государства, не замечает, что он ограблен до нитки олигархами, КГБ. Вот в чем проблема. Вот надо открывать ему глаза. В этом задача. Второй ваш вопрос. Сложно не понимать, как тебя ограбили до нитки, но окей. Скажите, пожалуйста, что, на ваш взгляд, будет с Россией после победы Украины? Она развалится на 5 составляющих, на 10 составляющих, на 15. Каким ваш прогноз? Я вас огорчу, она вообще не развалится. А, ну да, вы меня огорчили. Огорчу, потому что и Германия не развалилась после победы. И последний вопрос, чтобы вы ответили все сразу. Скажите, сможем ли мы вас простить? Меня лично? Русский народ. Ну хорошо. Нет, подождите, вы меня прощаете? Я на вас не обижалась. А, отлично. Отлично. Значит, я отвечу на этот вопрос. Как всегда, историческим примером. Вы знаете, какая ненависть была у французов к немцам во время Второй мировой войны в 1945 году? Невероятная.
Если вы посмотрите документальные фильмы, как расправлялись с женщинами, там, француженками, которые имели какое-то общение с немцами. Если вы посмотрите, в каких ужасающих условиях, ну, совершенно заслуженных, наверное, но тем не менее ужасающих, держали немецких военнопленных во французских концлагерях, то была ненависть вот до тряски. Ну, понимаете, поработили страну, которая, в общем, ну, всегда считала себя более великой, чем в Германии. Германии-то вообще до 1807 года вообще практически и не было. Да, был союз княжеств. А тут вот поработила Германия Францию. А теперь освободились. А представьте сейчас. Вы видите эту ненависть французов к немцам и немцев к французам? Вы видите, что они друг другу бьют морду на каждом углу? Вы видите, что Макрон, встречаясь с Меркель, плюются друг в друга из трубочек? Не видите? Вот так же будет через 20-30 лет между Россией и Украиной. Je v tom trošku chaos, co z hlediska hlášení se, tak poprosím, vím, že se tady hlásil někdo vepředu, ten měl být, takže vy budete teď první. Vy, co jste se hlásili, vy další, zvedněte ruku, ať vím. A teď třeba to zkusíme, že je, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. No já dobavlu ještě jednu frázu v odpověď. Но для того, чтобы так было, надо, чтобы Россия также раскаялась, также осознала свою преступность в этой войне, как осознали немцы преступность в той нацистской войне. И вот для этого мы должны работать неустанно. Máme těch šest dotazů, pak se, když tak hlaste, abych někoho nezapomněl, ale tady kolega se hlásil. A poprosím krátce. Tak, nádo. Tomáš Oskovec, Pražský nejvyšší český kružok. Váš doklad byl zamečitelen tím, že vy govorili pro Rosijskou impériu 1905-1917 godov, jak гомогенном существе, как будто бы не было финнов, литовцев, грузин, армян и так далее. И в конце вы говорили про путинскую империю, так же, как будто бы была гомогенная, как будто бы не было бурят, ингушей, татарин и так далее. И вопрос остается не почему, а ради чего вы так поступали. Ну, вы знаете, когда вы говорите о Чехословакии, вы не вспоминаете об украинцах, о немцах постоянно. То есть, когда речь там немцы в Чехословакии, судеты немецкие в Чехословакии, да, вы говорите о немцах. Но когда вы говорите о Чехословакии, вы не говорите постоянно, там были те. Не говорите, хотя она даже на купюрах Чехословакии межвоенной написано, нет, я просто говорю, написано было на немецком, на русском, вот, языке, ну, понятно, на словацком, вот, поэтому это просто для удобства, ну, просто я говорю о Российской империи как в целом, если бы я углублялся бы дальше, я бы говорил там, как крепостное право распространялось на татар, а как оно распространялось в Закавказье, ну, это, знаете, за час бы я все бы не успел вам сказать. Если вы заинтересуетесь, вы посмотрите мои лекции, и там подробнейшим образом рассмотрены национальные вопросы во всех регионах Российской империи. Но когда мы говорим в течение часа о стране, понятно, мы говорим о стране в целом, а не об одном ее народе. Если я говорил бы о русских, о великороссах, там другой разговор. Я говорил о всех народах, которые там находились. Упоминал, кстати, и поляков, и финнов, но, и украинцев, но вскользь. Поскольку надо было как бы провести главную линию. Также и с путинской Россией. То же самое. Понимаете, я говорил о России в целом, не противополагая то, что вот есть русские, есть буряты, есть калмыки. Ну, конечно, есть. Конечно, есть. Если я бы делал лекцию о положении калмыков в современной России, я бы говорил о калмыках. Я могу прочесть эту лекцию, я много этим занимался. Но это уже другая тема. Tady, pardon, teď je tady třetí otázka, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, už teď tady. Уважаемый Андрей Борисович, меня зовут Филипп, я предприниматель, выпускник Карлова университета,
философского факультета, собственно говоря. У меня такой вопрос. Сегодня вы сказали в своем докладе, в своей лекции, на мой взгляд, две такие параллельные, если не немного противоположные вещи о том, что с одной стороны российскому обществу может помочь образование, просвещение, образовательная деятельность открывать глаза, с другой стороны вот этот шлейф, тянущийся еще с царских времен, раскола общества на, скажем так, высшее общество и тогда рабов, как вы сказали, сегодня абсолютно четко прослеживающиеся в результатах голосования, в результатах поддержки нынешней власти, отголоски того раскола. Так вот, мой вопрос заключается в следующем. Достаточно ли того, о чем вы говорите, тех методов образования, просвещения, действительно ли их будет достаточно для того, чтобы изменить эту систему? Вопрос. И второе, насколько длинный здесь можно ожидать лак, как вы говорите, тянущийся, если, я понял ваш вопрос, если это 100 лет длится. Спасибо большое. Я понял. Значит, здесь есть одна методологическая неточность, а все остальное хорошо. Методологическая неточность заключается в том, что вот то разделение общества, которое было до 17 года, оно кончилось, его нет. Понимаете, никто не воспринимает сейчас с ненавистью в России дворянина, там, скажем, или купца, потомка дворян или купцов. Это закончилось. В крови большевистских репрессий уничтожены вот эти две культуры или субкультуры. Сейчас одна культура. И Путин ни в коем случае не представляет себе другую культуру, чем человек с улицы. Он как раз человек с улицы, человек с подворотни. Обычный человек, понимаете. Совсем не то, что там крестьянин и, не знаю, какой-нибудь князь Голицын. Разница велика. Вот. Поэтому то закончилось. Сейчас нету культурного вот этого гэпа, культурного разрыва между высшей группой и всем обществом. Они хотели бы, они своих детей посылали в Оксфорд и Кембридж, они хотели это создать, но ничего не получилось. Все равно, понимаете, я думаю, общество культурной элиты, вот это особенность современности, чего не было в старой России. Теперь, потому что это бандитская шайка. Понимаете, бандитская шайка – это не жупел культуры. Это бандитская шайка есть бандитская шайка. И ее ценности – это и ценности бандитов. А все-таки русские высшие классы, они были неправильно управляли, но они не были бандитской шайкой. Вот в этом принципиальная разница. Теперь культура. Я говорил о образовании. Я же говорил почему. Потому что мне был задан вопрос моим коллегой, который уехал из России, как и я. И вот что сделать здесь? Ну что можем сделать здесь? Здесь, конечно, мы должны заниматься образованием русского общества, русскоязычного общества, скажем, шире. Читать лекции, писать статьи, объяснять, выступать на радио, телевидении. Слава богу, есть интернет. Но безусловно, нужны системные реформы. И я об этом сказал. Я сказал, что без системной декоммунизации и депутинизации, примерно такой, какая была вот в той же Чехословакии, ну, о путинизации не будем говорить, но декоммунизация, вот без этого ничего не получится. Но эти реформы можно проводить только имея в руках власть. Понимаете, мы с вами вот здесь находясь, никаких реформ проводить, понятно, не можем. Поэтому я остаюсь политиком, я не только ученый, я случайно остаюсь в политике, потому что как только ситуация позволит начать политический процесс, мы его начнем. Но вы задаете мне следующий вопрос. А что сделать для того, чтобы этот политический процесс начался? Ну вот, друзья, я повторяю, что я уже не раз сказал. Мы не сторонники насильственных действий, не сторонники революции, не сторонники восстания. Если восстание произойдет без нас, ну, там, скажем, на фронте солдаты откажутся воевать, ну, хорошо. Но мы воспользуемся ситуацией. Но мы должны прийти на общество подготовленное. А готовим мы его здесь, в Чехии. Ну и во всем остальном мире. Вот. Поэтому не участвовать в подпольной борьбе, не заниматься терроризмом, как занимались там, не знаю, какие-нибудь Каляев или Нечаев там, и так далее, а
а заниматься именно образованием общества, чтобы оно поняло, чтобы оно осознало, в каком ужасном состоянии оно находится, как оно эксплуатируется. И тогда, возможно, будет положительный результат. Поэтому здесь это. Политически откроются политические возможности в России, безусловно, мы ими воспользуемся, и я, как говорится, не замедлю вернуться в Россию, как только будет к этому хоть малейшая возможность. Jdeme na další otázku. Už se pak hlašte jenom vy, co jste se hlásili předtím, protože je toho hodně. Teď je kolega tady a pak budeme postupovat dopředu. Prosím, krátce. Спасибо большое, Андрей Борисович, за прекрасную лекцию. Михаил Снегирев меня зовут. Предприниматель, занимаюсь транспортом здесь, в Чехии. У меня вопрос исторический, не острый. Вот вы говорили о том, что одна из скреп, скажем так, Российской империи, вот той системы, которая позволила и крепостное право, и все остальное, было отсутствие образования у крестьянства и классов рядом с ним. Дальше пришли большевики. Собственно говоря, из ваших слов я понял, используя те же методы и, в принципе, то же самое подавление населения. Но мне всегда казалось, что они делали на образование довольно большой упор с самого начала, с самого своего прихода власти в октябре 2017 года. Вот либо это какая-то иллюзия, либо здесь диссонанс. Нет, это не диссонанс, я об этом говорил. Во-первых, конечно же, великие реформы, они были реформами в области образования. Ну, опять же, обо всем не скажешь. Русская земская школа, русское высшее образование стало строиться после 1861-64 особенно года, 1800. В 1909 году был принят указ императорский о всеобщем начальном образовании. То есть все это вещи дореволюционные. И они нормальные, понимаете. Да, Россия сильно отставала, но шла тем же путем, что вся остальная Европа. Я сказал, что, скажем, в России было 64% неграмотных, но, простите, в Италии было 38% неграмотных тогда же. То есть это все были вещи соизмеримые. А в Румынии больше, чем в России было неграмотных. Вот. Но большевики, я же это сказал, я это объяснил, просто вы, видимо, пропустили, что в 20 веке иметь неграмотное население невозможно, потому что население не столько должно пахать землю, сколько должно быть солдатами и рабочими. А для работы на станках, для работы с работы, для пользования вооружением необходимо иметь определенное образование. И поэтому образование давалось в России, но очень характерное образование. Техническое образование давалось, чтобы были свои инженеры, даже свои академики, там, Сахаровы, Келдыши и так далее. Но никакого гуманитарного, достойного образования, критического, правильного понимания истории, философии, уж я не говорю о богословии, ничего этого не было. Ничего этого не было совершенно. Потому что людей готовили для службы вот в этой большевистской машине. А без образования это было невозможно. Так же, как без здравоохранения. Понимаете, если человек... Ну, я это объяснял. Вы помните, я же об этом сказал. Вот так, что я так отвечу на ваш вопрос. И коллега, мой украинский коллега с Философического устава Академии вед Володимир Волковский. А потом будем покрачивать через коллегу... Да, огромное спасибо за возможность задать вопрос. Ну, во-первых, я хочу поблагодарить за лекцию и то, что вы провели такой очень хороший анализ. Сначала как бы сравнение с Западом, потом показали такую себе диалектику зла в России. Ну, у меня манюхань, айремар, а и вопрос. Во-первых, что не так с русской культурой, что спустя 100 лет она продолжает даже идеализировать крепостное право. Вот мы видим там русские сериалы, мы видим там тот, что вы цитировали Набокова и так далее. Это во-первых. Во-вторых, когда вы сказали, что анахронизм не анахронизм, мы, вот когда мы говорим о Западе, этика и во время Колумба для индейцев была противна эта версия испанской колонизации и так далее. Что сейчас происходит, мы выбираем, какую мы опцию поддерживаем. Мы до сих пор на стороне Колумба или уже на стороне индейцев? Это второе. Ну и последнее.
как, ну, слишком как... много, я просто забуду. Я уже забыл первый вопрос. Остался у меня в голове там, только колумб. Я подсуммирую. Нет, ну зачем? Вы же хотите услышать. Да, вот, да. Что не так в первой, что не так с русской культурой? Что да, вот давайте я отвечу на этот вопрос. Вы понимаете, что касается Набокова, это чисто снобизм. Это чисто снобизм аристократа. Аристократ. Вот он как бы в эмиграции, но продолжает быть снобом. Ну, таков уж Набоков. Он великий писатель, но он сноб. Разумеется, ни один нормальный человек не может одобрять рабство. Не может. Особенно в 20 веке. Так же, как ни один нормальный американец не может одобрять рабство африканцев, вывезенных на американские плантации. Вот. Есть люди, кто это одобряют, но это маргиналы, которым, в общем, руки не подают. Вот то же самое должно быть и в России. И ничего в этом, как говорится, это не надо говорить, вот что-то такое, вот русских такая генетика. Ну, простите, у американцев, которые голосовали за Трампа, тоже такая генетика. Это никакая не генетика, это изъяны культурного, изъяны как раз воспитания. Изъяны воспитания, ну плюс всегда есть в любом обществе девиантные группы, они где-то от 3-4 до 88-10%, это люди вот с крайними идеями. И у немцев сейчас есть примерно вот 8% людей, симпатизирующих Гитлеру. Ну что ты поделаешь, понимаете? Ну вот так вот. Поэтому наша задача... А не было образования, не было хорошего воспитания. Люди не понимают, что такое крепостное право. Вы знаете, я вот занимался, ну, занимаясь крепостным правом, я, естественно, занимался и такой страшной вещью, как рекрутчина. Как русская вот эта рабская армия. У нас же все там чудо-богатыри там, и так далее, герои. А ведь на самом деле это жуткая вещь, когда людей отрывали из своих деревень, от своих семей, от своих жен и детей, и на всю жизнь, ну 25 лет это вся жизнь, отправляли служить без семьи, без всего. Ну страшно, в общем. На самом деле все страшное явление, приведшее и к распаду семей, и к прелюбодеяниям, и к ожесточению огромному. Это были несчастнейшие люди. Русские солдаты – это несчастнейшие в Европе люди. Во всей Европе слово «рекрут» предполагало, что это человек, который нанят за деньги служить в армии. Ну, это нормально. Может, там были условия не очень хорошие, может, обманом нанимали, но это добровольный наем. А здесь их заставляли без всяких денег, без всего. И тем не менее, когда я посмотрел в Википедии, вот посмотрите ради интереса, статью «Рекрута Рекрутчина» на русском языке, вы увидите, что это апология Рекрутчина. Вот ужас. Вот ужас, что там их и грамоте учили, и то, и сё, а о сути не говорят. Вот понимаете, вот такое сейчас русское культурное тренд при Путине. Конечно, при Ельцине даже этого бы не было. Поэтому, и, естественно, не было даже при большевиках. Это вот именно сейчас так. Всякое, ну простите меня, дерьмо именуется конфеткой. Вот, вот мы не должны идти этим путем. Мы должны, вот, а поэтому я говорил же о необходимости образования. Вот, ничего особенного в русской культуре нет. Просто плохое образование. Надо, плохое и извращенное. Надо его менять. Второй вопрос ваш. А, вот это... Хорошо. Потом с вами поговорим. Да. Насчет Колумба потом. Это такой момент. Вы говорили на тему Германии и Франции. Так вот, прежде чем Германия была денацифицирована, она была побеждена на поле битвы. Да. Она была завоевана. Да. И поэтому в тему того, что можно делать, то мы можем не только заниматься просвещением, а и перечислять донаты на украинскую армию, чтобы это побыстрее осуществилось. Ну, может даже идти в украинскую армию. Это... Да, вот вы, молодой человек, можете взять автомат и идти в украинскую армию. Это будет даже почетнее. Вот именно. Чем перечислять донаты, понимаете? Вот. Ну, так всякий что... может воевать, вот это минус 11, может быть, диоптрий. Да, я-то, мне тоже вот... за 70, мне тяжеловато будет. Ну да, вопрос даже чуть-чуть о другом. Вопрос о истоках и смысле русского коммунизма, как говорил Бердяев. Откуда эта история начинается? Она начинается с Петра Первого или с Ивана Грозного и опричнины? С
Юрьева дня Понял и соборного уложения. Значит, ну, понимаете, книга Бердяева не является Библией. Там у него есть своя своеобразная точка зрения. Одним она нравится, другим не нравится. Могу сказать, что тираны типа Ивана Грозного тогда, в XVI веке, были по всей Европе. Это и Медичи, и в Англии, собственно говоря, то же самое было практически. Это характерное ренессансное явление, очень плохое, ужасное, но всеобщее. И это в некотором роде реакция на реформацию. Но это было преодолено в смутное время. Смутное время, вот как революция покончила с этим шлейфом, который тянулся от Ивана Грозного в России. И в России установилась нормальная для того времени, для 17 века, соборная монархия, вы же знаете, вот, после 613 года, с уложением, с правом, ну, в общем, более-менее напоминавшая европейские государства. А потом с Петра I началась вот эта абсолютно необычная, архаичная ломка. Я, кстати, забыл сказать, что абсолютизм, конечно, был не только в России. Абсолютизм был, как вы знаете, и в Австрийской империи, где мы сейчас находимся, и в Пруссии был, и вообще в большинстве государств Германского Союза, и в большинстве итальянских государств. Но главный лозунг Марии Терезии Иосифа II был в том, что управлять без народа для народа. И она это делала. А в России управлять без народа для себя. Вот в этом вся отличие. Ті, що се гласили, ви будете последні, ті 3-4, що се гласили, тady, то є тady, тady, тady а тady. А потім се уж омлувам, protože myslím, že Andrej Borisovič už je dost unavený. To není únik, ale už sám se v těch otázkách úplně neorientuji, co, kdo se všechno hlásí. Tak zde a poprosím krátce. Andrej Boris, благодарю вас за лекцию, блестяще, как всегда. Мой вопрос очень простой. Мы все, ну, во всяком случае, многие из нас рассматривают историю не как перечисление, анализ фактов прошлого, а как то, что позволяет объяснить сегодняшний день. Конечно. И дать некий хотя бы взгляд в будущее. Поэтому я обращаюсь к вам как к человеку просвещенному. Те 80 или 86% россиян, которые поддерживают политику Путина и военные действия в Украине, мы можем это понять, хотя это трудно объяснить. Но есть просвещенный класс, где процент людей, поддерживающих эту человеконенавистническую политику, еще больше. Где эти люди? Значит, ну, во-первых, статистика абсолютно недостоверна. То, что около миллиона человек уехало из России, вот там прямой пример того, что не все поддерживают. А уехать из страны – это нелегко, это тяжело. Тем более уезжают на пустоту большинство людей. Не каждому дают кафедру в университете, понимаете? Вот. Во-вторых, я уверен, что в авторитарной стране вообще социологические опросы не имеют никакого значения. Ну, представьте себе, в Германии 43-го года какой-нибудь шведский социолог бы спрашивал, вы поддерживаете Гитлера или нет? Ну, представьте себе, чтобы ответили люди на улице. Вот. Поэтому я думаю, что эти цифры недостоверны. Вот я, смотрите, недавно уехал из России, да, в конце, как раз сегодня, 2 месяца, как я покинул Россию, я вам могу сказать, что в моем круге большинство людей совершенно не поддерживают путинскую политику. Среди молодежи, среди моих бывших студентов. Цифры совсем другие. Теперь, с другой стороны, представляете, вот в той же нацистской Германии большинство людей, безусловно, поддерживали Гитлера. Но это не помешало прийти потом денацификации. Вот был тут кем-то задан вопрос, но как-то он повис в воздухе, я не помню почему, что, ну, Германию оккупировали и как бы немцев принудили. Ну, не знаю, оккупируют ли Россию, скорее всего, не оккупируют. Ни войск не хватит. Но я думаю, что принудить можно.
Можно. Это в первую очередь определенные условия, на которых Россию опять примут в цивилизованное общество. Вот они должны быть не менее жесткими, чем условия для Германии после нацизма. Но ведь Германию приняли в цивилизованное общество после этого. Вот то же самое должно произойти и в России. Я на это, на самом деле, если говорить откровенно, и надеюсь. И надеюсь на то, что русская элита, в целом разочаровавшись в этой авантюре Путина, ужаснувшись тому, что он наделал, она даже цинично будет стремиться вернуться в мир, где там были их капиталы, где они связи, собственность и так далее. И начнется торг. Вот в этом торге Западу главное не продешевить. Вот это, собственно, самая главная задача. Андрей Борисович, спасибо большое. Олег меня зовут. Краткий, но наивный вопрос. Вы сейчас частично ответили на него. Все-таки какие перспективы у России в каком-то обозримом горизонте временном? Ваше мнение как историка, как специалиста. Да. Экстраполируйте, пожалуйста, на будущее. Да, да, да. Хорошо. Я чувствую, что люди уже уходят, поэтому давайте это будет последний вопрос, наверное. Что? Вот. Я, тем не менее, это важный очень вопрос сейчас задан. Я думаю, что если бы, скажем, Путин бы не напал на Украину, у него хватило бы ума не напасть на Украину, даже бы он там захватил Крым, Донбасс, но вот на этом бы остановился и постепенно бы создавал свою тиранию внутри страны, не лез вовне. Очень был бы большой шанс, что эта тирания его бы пережила и пошла по наследству к каким-то там сыновьям Патрушева, кому-нибудь еще. И мы опять бы, вот эта банда опять бы завладела Россией всецело. Вот. Но у банды вот это вот больное место, имперское вот желание захватывать. На этом она и сломала зубы. Поэтому теперь проигранная война, народ, который, конечно, не 84%, безусловно, а я думаю, что больше половины сейчас тяготятся этой войной, недовольны ей, подавлены ей, вот, в той или иной степени отрицают ее. Я думаю, что будут искать какие-то пути выхода из этого тупика, в который вверх Путин. И вот тогда-то начнется движение России к цивилизации, и одновременно депутинизация и декоммунизация России. Просто не надо забывать, что без этих вещей, если мы их не сделаем, если мы просто скажем, ну ладно, все, война закончилась, живите как хотите, вы больше не агрессивны, и мы с вами будем опять торговать. Вот тогда будет опять агрессивная Россия. Вот необходимо очень серьезное изменение сути. Вот понимаете, вот это очень важно. То есть, помните, когда нацизм в Германии было покончено с нацизмом формально, ну, разбита была нацистская Германия, тогда оккупационная администрация выделила такую программу 4D. Денацификация, демократизация, декартелизация, то есть разбивка этих монополий, как у нас «Газпром», там, и демилитаризация. Вот, собственно, все это надо сделать и нам, плюс восстановление прав собственности. В Германии собственность не отбирали, а здесь отбирали. Поэтому необходима еще институция собственности. И плюс к этому вот эти 4D. И вот тогда, ну, кроме места денацификации, декоммунизация, понятно. И тогда все будет нормально. Но тяжело. И я могу вам прямо сказать, что этот процесс, который начался в Германии Западной в 45-м году, и 46-47 года его возглавил Конрад Аденауэр, да, внутри Германии, то есть немцы, возглавили немцы, не американцы, не англичане, христианские демократы. Этот процесс, как я уже говорил, продолжался 45 лет. Мы должны быть готовы к примерно таким временным дистанциям. Это не одночасовой процесс, это долгий процесс. Díky. Je film Štejn se gentlemansky vzdal otázky, takže máme poslední otázku. Nebo vy jste ta poslední otázka. Nebo Andrej Borisovič. Poslední vopros, ili dva poslední vopros? No, dávajte dva poslední. Tak ještě ženština. Tak vy tož chtěli zadat vopros. To už by bylo moc. Tak здесь и kolegyně. Ne, no Ефиму Фенштейну надо дать просто из уважения к великому человеку. Хорошо.
Андрей Борисович. Ничего, может, другим интересно. Большое спасибо вам за лекцию. Отвечаю на второй, по сути, проклятый вопрос. Вы завершили тем, что смотрите лекции, посмотрит, кто захочет. Но проблема в том, что часть моих родственников эти лекции просто не станет смотреть, а будет смотреть, допустим, лекторий Мединского с курсом истории, либо же тупичок, прости господи, Гоблина, Пучкова и подобных сталинистов. Как быть? Ну как быть? Вот так быть, объясняю. Мы же живем, мы же сторонники свободного общества, мы же никого, как щенка в молоко, в свободу тыкать мордой не будем, правда? Так что объясняйте вашим родственникам, показывайте им. Ведь задача моя – дать людям возможность. Эта возможность не закрыта, эти мои лекции открыты. Их даже не надо в России через VPN на них заходить. Пожалуйста, слушайте. Ну, те, кто хотят слушать там какие-то сталинистов, что поделаешь? А что, вы предлагаете этих людей, которые слушают сталинистов, в лагерь посадить и от компьютера отлучить? Ну, это нельзя же это. Поэтому, да, это борьба. Это борьба за умы. Это долгая борьба. Это не то, что в один день. Поэтому я говорю, что бежит матрос, бежит солдат, стреляют на ходу, нам с вами явно не подходит. Так, кто еще? Последний вопрос в этой дискуссии, пожалуйста. Меня Анна Скарко звать. Большое спасибо вам за лекцию. Я родилась в Сибири, а муж мой из Западной Украины. И говорим мы дома на трех языках. На русском, на украинском и на чешском. Я гид по Чехии. И рассказывала туристам об истории. И задавалась часто сама вопросом. Русский характер. Вот вы как историк. Формируется ли он историей? И можно ли его изменить за поколение или за два поколения? Спасибо. Ну, вы знаете, это как с ребенком. Вот чем, как сформируется характер ребенка? Поведением в семье, отношением родителей друг с другом, с друзьями, их поведением, отношением к ребенку. Этим формируется характер ребенка. Ну, потом в школу добавляется. Вот. Можно ли потом изменить? С каждым годом, чем старше ребенок, тем сложнее. Ну, можно, всегда можно. Даже дикую кошку можно приласкать, она станет доброй и домашней. Вот. Поэтому я думаю, что характер русского народа разный, в целом тяжелый. После столетий, 105 лет под властью бандитов, до этого 150 лет под властью вот рабовладельцев, очень короткий период, 50 лет созидательных реформ между ними. Тяжеловато. Кроме того, люди ведь сами были, они же не только жертвы, они же и участники. Ведь во время революции большевики повязали с собой народ массовыми убийствами. Кто там в этих чрезвычайках убивал? Таких же русские люди. Таких же русских людей убивали. Кто грабил? И так далее, и так далее. Вот. Кто был в ЧК, кто был в НКВД, в КГБ, такие же русские парни и девушки. И в этом смысле наследие ужасное. Но Бог мне дал родиться русским человеком. Если он бы хотел иначе, я бы родился англичанином или чехом. Но я родился русским человеком, я чувствую ответственность и обязанность за свой народ. И как могу, пытаюсь его воспитывать, как мне кажется, в направлении от худшего к лучшему, а не наоборот. В этом я и вижу свою миссию. Спасибо. Спасибо, дорогие. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám jménem kolega Ropea, Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a Filozofického ústavu Akademie věd poděkoval za vaši hojnou účast a dotazy. A na prvním místě bych chtěl znovu ještě poděkovat Andreji Zubovovi za jeho skvělou přednášku i kritické podněty, včetně těch vašich kritických. Takže vaše spasíba i sláva Bohu.